Привет, друзья! Сегодня у нас в работе Toyota Esquire. Клиент к нам привез машину с жалобами на посторонние звуки с коробки передач. Это у нас вот такой вот микроавтобус, минивэн. Тот же самый Toyota Noah, только более люксовый. Для начала нам необходимо завешать автомобиль и поднять его, для того, чтобы послушать стетоскопом, реально ли у нас гудит коробка. Все, хорош. Да, это редуктор. Будем менять вариатор. Еще после произведенных действий у нас система стабилизации выпала в ошибку. Сейчас подключимся сканером заодно и посмотрим, какие у нас есть еще дополнительные ошибки. Вот такой вот чек-лист выдал нам сканер. Практически все ошибки у нас кроме кондиционера, внешних приборов, датчик скорости, из-за того, что мы крутили сейчас колеса на подъемнике. Жмем удалить ошибки, соглашаемся, дожидаемся удаления ошибок. И видим вот такие вот ошибки по АБС. Неисправность цепи датчика скорости заднего левого, заднего правого. Заднего левого, заднего правого. То есть у нас по задним датчикам АБС какие-то есть неисправности. Запускаем автомобиль. Видим, что на приборке у нас есть соответствующий значок АБС и отключение стабилизации. Попробовал удалить еще раз ошибки, и все, чек-лист у нас чистый. Запускаем автомобиль. Все ошибки пропали у нас снова со второго раза. Сейчас попробую проехаться взад-вперед по боксу, чтобы посмотреть, видит ли у нас блок АБС сами датчики АБС. Скорость вращения заднего левого, заднего правого колеса, переднего правого, переднего левого. Подтвердить. Видим 0 км в час. Ставим D. Пытаемся ехать вперед. Видим, что все датчики работают у нас. Сдаем назад. Опять завешиваем машину на подъемнике. По сканеру мы увидели то, что все датчики АБС отвечают. Еще раз продиагностировал автомобиль. Чек-лист чистый, можно разбирать. Снял я подрамник, и картина здесь более-менее радужная, потому что нам не придется снимать весь мотор вместе с коробкой. Достаточно открутить колокол, приопустить немножко сам мотор и вывалить саму коробку. Здесь у нас придется, я уже слил антифриз, открутить патрубки антифризные из холодильника вот здесь. Потом стартер у нас здесь очень удобно расположен. Вообще компоновка, так сказать, удачная по легковому. Мотор, кстати, держится на 2 подушках сейчас. Под ним не страшно, подушки уверенные. Такие. Будем дальше продолжать.
Так, ну все, сборка автобуса практически завершена. Вот так он выглядит сейчас. Подкапотка полностью собрана. Единственное, я вчера запустил его и прогнал весь антифриз. То есть прогрел его по антифризу, полностью выставил уровень, и все нормально у нас. В коробке залито 5,5 литров, и нам нужно выставить правильно уровень. У нас есть две пробки на поддоне. Вот эта пробка — это полностью сливная, а здесь пробка-заглушка для щупа. Есть вот такая вот небольшая трубочка там, по которой меряется уровень жидкости, ниже которой она не опустится. Когда мы выкручиваем вот эту заглушку, у нас все излишки масла, которые не нужны автомату, сливаются вниз, а все, что нужно по уровню, ровно то, что нужно уровню автомата, остается. Единственное, что нам сейчас требуется, это запустить холодный автомобиль, прогнать по передачам автомат и прогреть его до 40 градусов. Так, ну вот, температура масла у нас 10 градусов. Первый запуск, так сказать, после вчерашнего. Будем наблюдать, когда у нас будет 35 градусов, будем машину поднимать. Сейчас нам необходимо прогнать коробку по всем передачам. Задняя адекватно загружается, хорошо, нейтралка. Так, D. Тоже загрузка произошла, но у нас почему-то не работает индикация ни нейтралки, ни в D. Задняя работает, парковка работает. Задняя, D-шка. В D загрузились. Так, ставим в ручной режим. Ручной режим тоже не работает. Странно. Задняя работает. Парковка работает. Так, надо сначала с этим разобраться, а потом уже прогревать. Кстати, температура уже начала возрастать. Пока что глушим и идем разбираться. Итак, продиагностировал автомобиль. По диагностике у нас не показало никаких проблем. Все датчики, все он видит. Сейчас будем заходить в функцию и смотреть положение переключателя. Точнее, положение ингибитора, он так называется. Итак, вывел я положение селектора. Сейчас у нас стоит автомобиль в парковке. Также здесь дублируется то, что состояние выключателя-переключателя, диапазон P включен, все остальные выключены. Переключаем селектор в положение задней скорости. Диапазон R у нас начал работать. Дальше переключаем в нейтрал. Нейтраль у нас не работает. Положение D тоже не работает. Возвращаем в заднюю. Сразу же отрабатывает. И парковка тоже включилась. Поставил я старый датчик. Пока что накинул на фишку. Вот, сейчас будем его проверять. Вывел также все значения. Сейчас у нас диапазон в парковке стоит. Попытаемся включить нейтраль. Так, это задняя скорость. Задняя передача включилась. Дальше идем. Положение нейтраль. Нейтраль не работает. Идем дальше. Оп, обратно. Все, у нас диапазон D включился. Уже хорошо. Видит D. Вернем, попробуем в положение нейтрали. Так. И нейтраль тоже уже появилась. Все верно. Сейчас снимаем старый, то есть новый ингибитор с контрактного автомата и устанавливаем наш старый ингибитор. Здесь у нас есть метка, по которой ходит у нас ответная часть, шкала на валу. И эту метку нужно совместить вот с белой отметиной. Это у нас положение нейтрали. Также у нас тем же самым подтверждается и на сканере. У нас положение нейтрали. Теперь можно затянуть вот эту гайку и эти две. Пробуем переключить селектор КПП. Задняя, нейтраль, положение D, ручной режим. Все работает. Также у нас все дублируется и на сканере. Задняя, нейтраль, положение D, парковка. Ну что, теперь можно вернуться к прогреву автомобиля и выставлению уровня жидкости в автомате. Запускаем автомобиль.
Можно пройтись по всем передачам, чтобы загрузить масло везде, где только нужно. Выставляем положение нейтрали и дожидаемся 35 градусов. 33 градуса. И еще раз повторяем всю процедуру. Задняя передача, нейтралка, D. Можно даже отпустить тормоз. Автомобиль поехал. Тормозим. Переводим в нейтраль. Уже 35 градусов. И этого нам достаточно будет, чтобы до 40 градусов успеть поднять автомобиль и слить излишки масла. Кстати, помните тот момент, когда я отпустил тормоз перед тем, как идти проверять уровень в автомате? У нас автомобиль разогнался до 60 км в час, и никаких посторонних шумов в вариаторе не было. Это говорит о том, что новый вариатор чувствует себя отлично. Сейчас соберем, и будут ходовые испытания. Так, ну что, поехали, прокатимся. Сейчас все тихо, спокойно, нет никаких посторонних шумов, ну, кроме льда под колесами. Набирает быстро, без пинков. Остановимся, сымитируем пробку. Все хорошо. Нейтралка, задняя скорость. Загружается плавно. Поехали вперед, прокатимся, проверим. Вообще нормально, на газ реагирует хорошо. Классный автомобиль, мне нравится. Большой, семейный, мягкий. Обалдеть. Вот это мягкость. Вы представляете, мы едем по очень плохой дороге. Лед замерзший. А меня даже практически не трясет. Он просто переваливается, как баржа большая. Вообще здорово. Так, резкий тормоз на асфальте. Все, не заглохли, все хорошо, ошибок никаких. Разворачиваемся. Буксует, все нормально, стабилизация отработала, все хорошо, все отлично. Можно звонить клиенту и говорить, пускай забирает. Спасибо за просмотр данного ролика. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях, что вы думаете о таком ремонте, что вы думаете об этом автомобиле. А с вами был Илья. Всем пока.